В эфире программа «Якутия Лайф. За и против». В студии Ирина Ефимова и Сергей Михедов. Продолжается специальная военная операция России на территории новых регионов России, присоединенных к ней в результате референдума 30 сентября. Это Херсонская и Запорожская области, Луганская и Донецкая народные республики. Сотни мужчин из Якутии, как и тысячи мужчин по всей стране, попали под частичную мобилизацию. И сегодня мы поговорим о том, как в республике оказывается помощь мобилизованным. Как мы уже говорили ранее, на прошлой неделе в Якутии начали выплачивать единовременную помощь семьям мобилизованных. Напомним, это ее сумма 200 тысяч рублей. Анастасия Степановна, сколько семей получили помощь и сколько подали документы? Да, действительно, в соответствии с указом главы республики установлено оказание материальной помощи семьям мобилизованных. Далее, 29 сентября действие данного указа также распространяется на всех военнослужащих, которые принимают участие в специальной военной операции, начиная с 24 февраля. 5 октября мы начали прием заявлений на оказание помощи, и с 11 у нас уже октября уже пошли первые выплаты, назначения. Ну, у нас наше управление, территориальное управление социальной защиты работают практически без выходных. Да, также вчера, позавчера они работали и проводили назначение денежных средств. Угу. Ну, не лишним будет напомнить, каким образом формируется единовременная выплата, ну и весь комплекс мер поддержки. Для назначения мер поддержки, установленных указом главы республики номер 2603, семьям военнослужащих необходимо подать одно комплексное заявление через многофункциональные центры предоставления государственных муниципальных услуг или через портал государственных муниципальных услуг Е-Якутия. И там необходимо отметить галочками, да, на какие именно меры поддержки данная семья претендует. Давайте напомним, какие меры поддержки, потому что они действительно беспрецедентные. На самом деле я много общаюсь с коллегами из других регионов России. И вот в Калининграде, мы причем приняли сразу этот пакет, да, в Калининградской области приняли нечто похожее гораздо позже, и они это прямо как достижение такое считают. А остальные говорят, ну, конечно, вы, Якутия, вот вы богатые, вы своим помогаете, а наши... Вот, поэтому это в первые дни было принято, был принят большой комплекс мер. Давайте расскажем, какие именно меры перечислим. Да, перечислим. Да. Указом у нас установлены 7 мер. Да, по линии Министерства труда и социального развития реализуются 2 меры. Это непосредственно оказание единовременной материальной помощи в размере 200 тысяч рублей и предоставление санаторно-курортного лечения родителям военнослужащих. Кроме того, 5 мер установлены по линии Министерства образования и науки. Это компенсация за посещение детских, дошкольных образовательных учреждений, бесплатное питание учащимся с 5 по 11 классы и специальная стипендия также для обучающихся в средних профессиональных образовательных организациях и в учреждениях высшего профессионального образования. Так, ну еще там у них есть такие меры, как... Давайте проще скажем, да, дети военнослужащих бесплатно питаются в школах, дети военнослужащих освобождены от платы за питание в садиках, за детский сад, повышенная стипендия и поступление в высшие учебные заведения за счет республиканского бюджета. Совершенно верно. Вот. А родители военнослужащих пожилые имеют право на санаторно-курортное лечение. Да, вот, да. Простыми словами так. Вот я хочу спросить как раз у представителя образования, да, как вот эти меры, в частности в городе Якутске, уже все ли школы кормят детей военнослужащих бесплатно? Ну, немножко уточню у представителя окружной администрации. Наталья Романовна, простите, мы просто с вами знакомы с тех пор, как вы были начальником управления образования. Вы сейчас, конечно, давно уже заместитель главы города по социальным вопросам. Ну, сразу... Но в образовании вы все-таки понимаете. Понимаем, потому что вы оттуда, из этой сферы. Спасибо.
Ну, действительно, с первых дней мобилизационных мероприятий по городу Якутску и пригородных населенных пунктах городского округа город Якутск для всех мобилизованных граждан, для их детей, семей приняты определенные меры социальной поддержки. В первую очередь это в плане юридической консультации, далее в плане оказания и психологического сопровождения. Ну, в разные ситуации попадают и наше население. Ну, для примера приведу, да, если молодая семья с 2 детьми, вчера у них проблемы не было, ну, образно выражаясь, 2 детей, один дошкольного возраста, другой школьного возраста, и вот совершенно спокойно папа увозил ребенка в детский сад, мама увозила ребенка в школу. А сегодня у этой мамы появилась проблема. По данному направлению всем руководителям образовательных организаций, всем населением, ну, брошен, мягко выражаясь, клич, чтобы по-соседски оказывали помощь, поддержку подвозе детей в дошкольные и общеобразовательные организации. Помимо этого, всем руководителям образовательных организаций дано поручение, чтобы они тоже некую волонтерскую помощь для каждой семьи, если ребенок обучается или воспитывается в тех или иных образовательных организациях городского округа город Якутск. Ну, конечно же, я отмечу, что наибольшее количество семей, наверное, с территории городского округа город Якутск. Ну, просто потому что население у нас больше потому всего. что население уже не 30%, а более 33% всего населения республики составляет. Помимо этого, главой городского округа город Якутск Евгением Николаевичем принято четкое решение об оказании всем семьям мобилизованных, ну и в том числе добровольцев, начиная с 24 февраля, об оказании материальной помощи в размере 30 тысяч рублей. Далее, помимо этого, принято решение об оказании поддержки и продуктами питания, и овощными корзинами. На все эти мероприятия в городском бюджете уже предусмотрены определенные финансовые средства. И управы, наверное, будут работать, да, городские? И помимо этого и управы, это особенно в плане волонтерской помощи. Мы прекрасно знаем, что в пригородных населенных пунктах у нас и в частных домах люди проживают, есть и некоторое население, которое проживает с печным отоплением. В этом направлении по заявительному характеру обязательно оказывается помощь. С 18 октября решением тоже главы городского округа город Якутск принято создание центра поддержки, которое расположено по Курашова 1/1. Непосредственно там по телефонным номерам можно обратиться. Помимо этого, так сказать, нарочно очень много обращений поступает именно по личному посещению данного центра. По состоянию на сегодняшний день с 18 по 23 октября поступило уже порядка 895 обращений. Ну, все эти заявления, они обрабатываются, отрабатываются совместно со всеми структурными подразделениями городского округа город Якутск. Так, в этом Наталья Романовна, вы не спешите все сразу выложить. Мы вас еще спросим обязательно, сколько всего. Да? Я просто услышала вот важную вещь о том, что на уровне соседей и так далее, да, потому что у всех у нас есть чаты дворов, подъездов, домов, да, ну почти у всех, кто живет в многоквартирных домах. Я вот сейчас подумала, например, почему бы в своем чате не поинтересоваться, есть ли мобилизованные и нужна ли семьям помощь. Это вот будет очень так по-человечески, это то, что мы все сможем сделать. И действительно, помощь, если помощь мобилизованным, вот, которые занимается республика с первых дней, это как бы такое общее дело, это аккумулировала республика, это передавали ребятам, то помощь семьям это как раз дело соседей, муниципалитетов, да, улусов, наслегов, городов, управ. И вот непосредственная как раз вот их работа, их обязанность, да, что, как сказать, даже если не по закону обязанность, а по совести.
По зову сердца. По зову сердца, может быть, даже, да. А вообще, как можно получить эту помощь, да? Нужно обращаться с каким-то заявлением в администрацию города? Или достаточно позвонить, и помощь будет оказана? Достаточно позвонить, достаточно подойти по указанному адресу, еще раз повторяюсь, Курашова 1/1. Курашова И 1/1 это... ранее там до этого размещалось у нас управление сельского хозяйства, но немножко, чтобы удобно было нашим гражданам сразу прийти. А это что за дом, чтобы вот, ну, сразу понятно было? Это напротив экспоцентра, чтобы для проще ориентироваться нашему населению, можно так проговорить. Бывший РКЦ, если старожилы помнят. Да. Вот. Так, номера телефонов могу Номера телефонов озвучить. мы выведем на экран. Хорошо. Да, мы у вас их возьмем, или не у вас их возьмем. У нас они есть, мы их выведем на экран обязательно. Вот. И еще какая-то карта школьника специальная, что-то такое. Школьник СВО, или как это называется? Так, далее, для обучающихся с 5 по 11 класс мы предусмотрели тоже бесплатный проезд на общественном транспорте. Но, конечно же, есть семьи, которые по определенной льготной категории они уже имеют, но при этом сразу по обращению через Алмаз-Эргенбанк или в свое же образовательное учреждение они просто переоформляют эту карту. То есть карта позволяет бесплатно ездить в городском общественном транспорте? Детям в каком возрасте? То есть школьникам с 1 по 11 класс или только? С 5 по 11 С 5 по 11. С 1 по 4 у нас уже уже и так бесплатно, с 5 по реализуется 11? с 2012 года. И вот главам, если нас смотрят районные администрации, потому что эта программа выходит и на НВК Саха, не только на Якутии-24, но у нас и Якутия-24 на всю республику вещает, да. Если нас смотрят представители улусных администрации, вот берите пример с города Якутска, и какие-то меры, которые вы можете реализовать в своем, может быть, по 30 тысяч, конечно, не каждый сможет, да, добавить к 200, но что-то... Бесплатный проезд на автобусе уже неплохо, на самом деле. Уже очень хорошо, поэтому вот... Город Якутск у нас в этом смысле пилотный для всей республики. И также республика у нас впереди России всей. Ну, сейчас небольшая пауза. Буквально через несколько минут мы вернемся и продолжим обсуждение. Оставайтесь на нашем канале. Это программа «Якутия Лайв за и против», и мы продолжаем говорить о помощи семьям мобилизованных на территории республики. И перед перерывом мы обсудили пример города Якутска. Конечно, наверняка в улусах тоже не сидели, в районах объявили, тоже делают это все, но по полноте комплекса мер, вот, наверное, больше всего в Якутске. Но и республиканская мера, есть еще одна мера поддержки. Расскажите, пожалуйста, это социальная газификация. Это вот буквально на прошлой неделе принято решение, да, правительства Республики Саха-Якутия в части расширения категории получателей материальной помощи на газификацию жилого дома. То есть, если ранее данную помощь могли получать у нас малоимущие семьи, да, и четко определенные льготные категории населения, то сейчас категории получателей у нас дополнены как ветеранами боевых действий самими, да, так и членами семей всех военнослужащих. Поэтому помощь в размере 150 тысяч рублей уже сейчас можно подавать в органы местного самоуправления. Это помощь именно на приобретение оборудования? Да, нет, да, на газификацию. На Это же газификацию, мера давно на действует. газификацию жилого дома. На газификацию жилого дома. С 18 октября в Якутске открыт городской центр по поддержке семей участников спецоперации, где оказывают юридическую, психологическую, волонтерскую помощь. Где располагается центр и как в него попасть или позвонить? Это вопрос к Надежде Вячеславовне, насколько я понимаю, да? Да, это вопрос ко мне. Добрый вечер. Вообще, вот если взять всю Российскую Федерацию, то в сентябре месяце стартовала акция
называется «Мы вместе», всероссийская. Она у нас, все, наверное, помнят, работала и в период коронавирусной инфекции. И эта акция у нас возобновлена по всей России. И 26 сентября в Якутске тоже эта же акция стартовала. Она, как вы сказали, включает в себя 4 комплекса мер поддержки. Во-первых, это, конечно же, все жители республики знают, да, как работают у нас волонтеры. Волонтеры у нас работали и при распространении коронавирусной инфекции, и при пожарах, и сейчас при мобилизации тоже штаб волонтерской деятельности очень активно себя проявляет, очень активно работает, в частности, с населением нашей республики. Так, психологическая поддержка – это одна из, конечно же, основных составляющих той ситуации, которая у нас на сегодняшний день есть. Это касается не только семей, с которых мобилизованные у нас ушли, да, это касается, в принципе, всего населения. Так, и бесплатная юридическая помощь, ну и адресная помощь социальная. Наталья Романовна отметила, что, конечно, в каждой семье, допустим, образовывается вот, ну, даже просто взять на селе, там, в основном это, конечно же, работа по сельскому хозяйству, там дворовые работы. Ну, дрова порубить. Да, дрова там, порубить, да, лед поколоть. Лёд поколоть, Тем более сейчас занести. перед зимовкой, перед зимой, да, наступлением зимы, этих вопросов очень много. И, конечно же, все эти вопросы у нас решаются через волонтерский штаб. Необходимо отметить, что во всех муниципалитетах у нас сейчас эти штабы работают и координируют их, конечно же, администрации районов, слегов на местах. И эта работа, в принципе, вся на сегодняшний день более или менее, конечно, налажена, но где-то, конечно, требует определенной корректировки. Всю информацию необходимую, да все все, значит, как сказать, ну, обращения, они должны поступать на номер 122. Если вы позвоните, проверите, да, номер 122, значит, там идет вопрос по мобилизации, потом по новой коронавирусной инфекции, потом идут психологическая, волонтерская и помощь беженцам. Кнопка работает по 7 основным кнопкам, и 6-я – это психологическая помощь, ну и волонтерская помощь. Волонтеры у нас располагаются в городе Якутске. Основной штаб республиканский – это Орджоникидзе 10. Аил Джулурха тут подробно расскажет о помощи. Ну и, конечно же, все мы жители республики, все мы прекрасно видим, как у нас по мессенджерам, по WhatsApp и так далее распространяются, да, начиная от правительства республики, волонтерами, администрациями, все помогают и ездят в военные части, направляют какую-то определенную помощь нашим мобилизованным. Это на самом деле очень здорово и очень хорошо. Так. Недавно, кстати, был же ролик в WhatsApp, как вот привезли ребятам из Якутии обмундирование, одели полностью, все, а мы тут из Магадана, значит, это... Вот. Да, я этот ролик отправила коллеге из Магадана. На самом деле просто помощь до него не доехала, то есть нашли эту часть этого парня, и помощь доехала до них. То есть по всей стране сейчас такое идет. Да, и с учетом того, что у нас в основном военные части же находятся на Дальнем Востоке, очень много вот таких, на самом деле, отзывов, в том числе от наших солдат, которые, ну, сейчас они, конечно, на связи, мы с ними связываемся, и Республику Саха-Якутия, вообще вот волонтерскую помощь и вообще вот помощь населению республики, правительства республики, органов местного самоуправления ставят, конечно же, в пример. Потому что мы, как уже было отмечено, начали эту работу первыми и, в принципе, очень хорошо, достаточно плодотворно, и все, сплотившись Да, всем вот населением. это очень важно, что все население, власть, общество, бизнес, ну вот как мы во время пожаров, как во время коронавируса, да, у нас все-таки очень такое сплоченное и дружное общество. По психологической поддержке еще хотелось бы тут отметить. Но, конечно, никто не ожидал, да, что будет вот такая вот работа, в том числе для психологов, для самих. Это тоже была совершенно неожиданная, значит, ситуация. Поэтому у нас в прошлом году Центр социально-психологической поддержки семьи и молодежи, который работает под Министерством молодежи, да, под ведомственные учреждения, они стали у нас координаторами всех психологических служб. И
И сейчас работу, конечно же, они взяли основную методологическую, консультационную на себя. Основную центр у нас работает на Курашова, 36 в городе Якутске, где у нас прикомандированы и психологи системы образования, и психологи системы здравоохранения. И комплексно мы уже начинаем тут работу. На прошлой неделе у нас прошел большой республиканский психологический форум, где также были все психологи республики задействованы. Было и офлайн работа, и онлайн подключение со всех районов республики. И мы уже как бы делясь опытом, да, с 1 марта начали эту работу наш центр, и уже делясь тем опытом, который мы наработали, да, делились этой методологической консультационной работой со всеми психологами. Да, То я, есть я знаю, меня туда приглашали рассказать, как отличать достоверную информацию от недостоверной, то есть как отличать фейки и что... То есть школьные психологи тоже теперь? Да, школьные психологи, конечно, непосредственно они должны первыми, потому что кто в каждой школе практически, ну практически в каждой школе, да, есть ребята, у которых отцы мобилизованы, братья, даже если не мобилизованы, в любом случае эта обстановка вот эта вот, она в образовательных Нет, нужно сказать, что организациях. мобилизация у нас не закончена, и не исключено, что мобилизация еще будет продолжаться. И потом надо понимать, что ситуация вообще серьезная. То есть это же военная операция, да, это же боевые действия. Поэтому, к сожалению, будут и погибшие и у нас, и в других регионах. Но тем не менее, сегодня в спорткомплексе 50 лет Победы закрыли сборный пункт. То есть тут крупный большой сборный пункт, куда призывали всех мобилизованных, теперь в частном порядке призывают в военкомате. То есть это говорит о том, что в принципе та мобилизация частичная, которая идет сейчас, она идет уже к завершению в любом случае. Расскажите, пожалуйста, к вам же обращаются не только за помощью, может быть, хотят и помочь. То есть нужно тоже звонить на номер 122. Да? Вот чем люди готовы помочь у нас в Якутии? Вообще всем есть, конечно, определенный перечень, да, там определенный перечень. В основном это, конечно же, обмундирование, начиная там от нижнего белья, заканчивая тактическими там перчатками, балаклавами, и спальными мешками и так далее. Вот все эти вещи, конечно же, сейчас нужны нашим мобилизованным. Сбор происходит в городе Якутске на Орджоникидзе 10, то есть любой желающий может подойти и сдать свои средства, ну, как бы в помощь мобилизованным. Ну и в муниципальных районах каждый знает, что где находится, и тоже могут принести помощь. Это, конечно же, в первую очередь обмундирование, ну, лекарственные средства. Ну, тут лекарственные средства, тут с этим, конечно, очень осторожно. Это бинты от людей, да, это жгуты и так далее. Помощь Остальное именно это... самим мобилизованным мы обсуждали здесь подробно. Вот сейчас мы говорим о помощи именно семьям, да. И тут очень важно, что помощь, чтобы оказать помощь семье мобилизованной, не нужно куда-то звонить, достаточно в чате своего, в школе у ребенка, в чате своего дома, да, в родительском чате, в чате, я не знаю, у нас же у всех там школа, садик и так далее, достаточно там поинтересоваться, есть ли такие семьи, да, и начать помогать просто. Я тоже немножко хочу дополнить по тем еще дополнительным мероприятиям, которые организовываются и сейчас, в принципе, оказывается нашему населению. Это, во-первых, это уже не во-первых, на самом-то деле, отсрочка от арендной платы за земельный участок для семей мобилизованных. Помимо этого, мы еще в летний период, в период комплектования детьми дошкольных образовательных организаций предусматривали сразу заявление в первую очередь от нашего населения города Якутска. Если есть ребенок дошкольного возраста и очередь на получение места в детский сад был как бы где-то в конце, то мы приняли решение комиссионное наше по окружной администрации о предоставлении в неочередном порядке. И место в детский сад. Да, это очень важно. Да, и сейчас уже начиная с 18 октября тоже принимаем решение по
предоставлению мест в дошкольное образовательное учреждение наших мобилизованных граждан. Это тоже большая помощь для родителей, для тех же их семей. И помимо этого, в числе воспитанников в частных дошкольных образовательных организаций у нас есть дети в количестве 37, посещающие платные детские сады. И учитывая возрастные группы, мы их тоже направляем в муниципальные дошкольные образовательные учреждения с тем, чтобы эти семьи тоже имели возможность как бы пользоваться теми же льготами, которые приняты по городу Якутску. А эта мера будет ли работать дальше? То есть, например, вернется муж семьи после специальной военной операции, удастся Конечно, ребенка конечно, позже, конечно. Он автоматически позже, ветеран да, боевых например, действий. ребенка Если устроить вне очереди в детский ребенок сад. направлен уже в муниципальный дошкольный детский сад, то он же оттуда при возвращении Нет, отца не все может эти быть меры отозван. поддержки, они не имеют обратной Да, силы, обратной потому силы. что, То есть они продолжат работать. потому что Конечно, это продолжат. получается либо ветераны, либо, к сожалению, Ну, мы это тоже прекрасно понимаем, да, что это мера поддержки. Ну, разные ситуации могут быть, в том числе, как бы отметили, груз 200. В таких случаях мы эти семьи планируем сопровождать, ну, в течение определенного времени, неопределенного, точнее, да, будет времени. Сейчас с этой целью мы решили переформатировать. У нас же есть по городу Якутску фонд Победы, который у нас функционировал только от юбилейных до юбилейных мероприятий. Да. Мы сейчас уже все согласительные наши мероприятия провели по переименованию данного фонда. Просто он будет называться фондом Победы, и чтобы этот фонд функционировал, ну, в течение продолжительного времени. ну, очень правильно, потому что нам всем нужна победа. Конечно, конечно. Ну что ж, это у нас сейчас короткий перерыв на рекламу, и мы вернемся через пару минут, не переключайтесь. Это Якутия Лайв «За и против». Мы продолжаем. Сегодня в нашей студии находится руководитель наших волонтеров, можно сказать, один из лидеров наших волонтеров. Аила, расскажите, вы помогаете в основном мобилизованным, насколько нам известно, но семьям тоже какую-то помощь оказываете. Вот расскажите о своей работе, что уже сделано, может быть, поделитесь опытом помощи. Ну, общественное движение «Якутия с тобой» создано в поддержку мобилизованных из нашей республики. Она действует в рамках всероссийской акции «Мы вместе». Сейчас мы располагаемся по адресу улица Орджоникидзе, дом 10, вход слева от торца. Значит, недавно, вот сегодня у нас появилась красивая, симпатичная вывеска, нас уже видно. Вот, ну, как уже было сказано, мы собираем, значит, и одежду, и снаряжение и медикаменты для наших мобилизованных. Аил, я думаю, Да. наши постоянные зрители вас знают, Ага. да? Что вот изменилось? Сколько чего собрано, и какие цифры были Ну, вот на тот момент, сколько чего Вот, сейчас на добились? самом деле, в начале если собирали только у физлиц, у людей, у родственников, у предприятий, то сейчас мы стали в больших масштабах оказывать помощь нашим мобилизованным. Это благодаря тому, что вот Министерство молодежи активно закупается, привозит нам прямо там большими огромными партиями. Все это мы направляем там, в Улан-Удэ, Владивосток, и Еврейский автономный округ, и другие регионы. И сейчас я бы хотел сказать, что вот родственников очень беспокоит, доходит ли до их мобилизованных вся эта гуманитарная помощь. И мы поддерживаем связь и с постоянным представительством в этих городах, и с военными частями через них. И я сам выезжал в Владивосток, был и в Сергеевке, и в Уссурийске, в Славянке. И так получилось, что есть информация такая, что вот, ну, звуковые дорожки, такие беспокойные фейки распространяют, что вот к нам приехало руководство республики, показало оборудование, собрало и увезло.
Вот. А мы сами туда тоже приезжали. Естественно, мы там же это все не раздаем. Мы это все передаем руководству, значит, этой военной части, потому что кто-то в увольнительной, кто-то там на дежурстве, кто-то в карауле. И поэтому это все делается по разнарядке. Централизованно, да, через и, военный чак положено. через командира роты все это делается. Поэтому я думаю, что так и делается. Вот привозится, допустим, фургон, показали и отвезли на склад. А потом уже через день-два это начинает раздаваться. То есть просьба такие фейки не верить, потому что родственники самих же мобилизованных, они часто беспокоятся и говорят, а вот действительно ли все это так? Нет, конечно же. Но это вот хотелось это тоже развеять. Что касается еще вопросов, например, к нам обращались девушки, которые выезжали во Владивосток, чтобы зарегистрировать свои законные отношения со своим супругом, с гражданским супругом. И мы им помогали свести. Вот буквально сейчас, по-моему, происходит регистрация одной пары вот в Владивостоке. Это благодаря поддержке постоянного представительства. Вот, тоже такие вот позитивные вещи. Ну и потом бабушки, значит, матери, беспокойно они все равно звонят, уточняются, все ли там у них нормально. И мы собираем эту информацию. Действительно, есть, допустим, какие-то маленькие группы, которые оказались... Основную часть мы уже всех практически обеспечили, республика. Вот. И есть маленькие группы, там 20-16 человек, которых мы сейчас доукомплектовываем. То есть мы должны до их выезда на Украину их обеспечить. Поэтому мы сейчас эту информацию сразу передаем Министерству молодежи, оперативному штабу нашему республиканскому. И все это у нас берется, как говорится, под перо и исполняется. То есть уверен, что каждый мобилизованный должен получить поддержку. А вот когда я встречался с ребятами, они прямо говорили, что да мы тут, в принципе, нас нормально кормят, мы тут все обеспечены, но то, что вот нас республика не забыла, для нас это очень, очень важно. И я это видел по глазам, что действительно им очень важно, что республика о них думает, что мы о них молимся, что мы для них вот стараемся. А что вот с этой акцией «Письмо солдату»? Дети очень трогательные письма пишут, и мы прямо их вкладываем в свои посылочки. А там очень трогательные слова, на самом деле, там пожелания, чтобы здоровья. И такие детские, вот не под пропирку, там, а вот именно детские слова, так вот очень трогательно. На самом деле это тоже одна из таких вот. У нас еще и харасхалы, у нас даже вот есть же в рамках нашего движения еще и швейное производство, вот Савина Ирина Егоровна организовала. И там вот и одежду прямо с нашим национальным оберегом, харасхалом, все это тоже шьется, это тоже трогательно. И вот женщины, которые, кстати, мы ждем все, кто хорошо шьют, к нам присоединяться к этому движению, и они своими руками, они считают, что тепло их рук обязательно будет помогать, поддерживать и согревать наших ребят. Вы ждете добровольцев, может быть, чего-то не хватает? Ну, как в прошлом году мы все надеялись, что лесные пожары закончатся, и мы все думали, вот все закончим, но, но мы, как говорится, верили в лучшее, готовились к худшему. И сейчас то же самое. Мы верим, что все быстренько все это закончится, но мы готовы и работать. Ну, судя по тому, как затягивается конфликт, судя по тому, как Зеленский заявил, что он не будет разговаривать ни под каким видом с президентом России, пока президент России Владимир Владимирович Путин, конфликт надолго. Это не конструктивная, конечно, позиция. Но да, на самом деле самое важное, что мы четко знаем, что делать, да? Кому сейчас нужна помощь, чем мы можем помочь нашим воинам, семьям наших воинов, их детям. И... Ну, первое время, конечно, было... Никто этого не ожидал, все были, ну, в разброс, грубо говоря, работали, да, и сейчас уже можно сказать, что меры поддержки необходимые, они приняты, в принципе, работа и волонтерского штаба, и психологов, и по юрпомощи, вся необходимая информация тут уже централизована, и, в принципе, все встает на рельсы. Это необходимо отметить. Ну и хотелось бы тут на цифрах немного остановиться. На сегодняшний день у нас 597 заявок поступило по номеру 122 на разовую помощь, где у нас это по всей республике. С муниципальных районов, откуда у нас призваны наши солдаты. Ну и по психологической помощи 1760 услуг у нас на сегодняшний день оказано, это начиная с 1 марта. И с матерями добровольцев мы работали, и с самими демобилизованными, с их семьями. Так, ну наше время подходит к завершению. Хочется отметить, что Якутия активно помогает
Якутия готова помочь своим, как говорится, своим мужчинам, своим защитникам Родины. Самое главное, чтобы каждый из нас не оставался равнодушным. Главное, чтобы мы всегда готовы были помочь. И наши гости, я думаю, есть что дополнить. Я хочу попросить всех жителей республики сейчас объединиться вот именно в том, чтобы мы все должны пожелать нашим ребятам вернуться живыми и здоровыми. Почему это нужно? Это как каждый должен молиться своим богам. Я, например, обращаюсь к высшим силам, чтобы они обязательно принесли мир и чтобы вернули наших ребят живыми и здоровыми в наши семьи домой. Это очень важно, сейчас нужно делать это, я считаю. Ну, в любом случае, победа будет за нами. Я думаю, в этом никто не сомневается. Мы в это верим. Никто Мы не все в это верим. сомневается. Со своей стороны, наверное, я хочу выразить слова, огромные слова благодарности неравнодушным нашим горожанам, которые, несмотря ни на какие условия и обстоятельства, они идут, отзываются и всегда готовы на помощь. И неравнодушным нашим жителям республики, потому что город – это неотъемлемая часть республики, как Якутия – неотъемлемая часть России. Совершенно верно, да. Ну что ж, это была программа «Якутия Лайв. За и против». С вами в студии были Сергей Михедов и Ирина Ефимова. Смотрите программу «Якутия Лайв» на канале «Якутия 24» по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.